Приходят к дедушке друзья, приходят в День Победы. Люблю подолгу слушать я их песни и беседы. Я не прошу их повторять рассказов сокровенных, ведь повторять – опять терять товарищей военных, которых ищут до сих пор награды боевые. Один сержант, другой майор, а больше рядовые. Я знаю, трудно каждый год рассказывать сначала о том, как армия вперед с надеждой шагала, о том, какая там пальба, как в сердце метят пули. «Судьба!» – вздохнут они. «Судьба? А помнишь, как в июле?» Я молча рядышком сижу, но кажется порою, что это я в прицел гляжу, что я готовлюсь к бою, что те, кто письма пишут мне, уже не ждут ответа, что даже лето на войне – совсем другое лето. Приходят к дедушке друзья отпраздновать победу. Все меньше их, но верю я, они опять приедут.